форуме были задействованы ведущие федерации, члены филиалов Российского союза боевых искусств по Республике Башкортостан и представители различных школ единоборств из России и стран СНГ. В мероприятии приняли участие свыше 1500 спортсменов. В программу был включен всероссийский турнир по всестилевому карате, Кубок Федерации комбат самообороны России, межрегиональные турниры по тайскому боксу, фестиваль ушу и восточных единоборств, а также различные показательные выступления. Уфимские спортсмены стали безусловными лидерами. На форуме заняли первое командное место с итоговой суммой 140 баллов. Второе место заняла команда УД 44 балла и на третьем месте команда Черный дракон 40 баллов. Также в рамках форума состоялась региональная церемония в области боевых искусств «Золотой пояс Башкирии» на соискание наград для руководителей организаций, тренеров и людей, внесших большой вклад в развитие боевых искусств в республике. В рамках этих соревнований была проведена третья церемония награждения «Золотой пояс Башкирии». В номинациях представляли у нас выходит трое людей. Это наш директор Батыр Хусаинович. Получил он значок, или, можно сказать, орден с удостоверением за большой вклад в развитие восточных единоборств. Я, как наставник, Гаврилов Александр, и воспитанник наш Залимов Роман, как юный боец, были награждены почетными значками и удостоверениями подтверждающими. Цель церемонии – стимулирование спортсменов, тренеров, руководителей организаций и меценатов в области боевых и восточных единоборств, популяризацию активно действующих федераций. По словам награжденных, высокое звание – хороший стимул к достижению новых побед. Особенно это отличная мотивация для начинающих спортсменов. Роман Залимов, ставший за 3 года занятий в клубе лучшим юным бойцом Башкортостана, пример для подражания маленьким воспитанникам клуба. Рома в первый раз поехал на чемпионат России, где выиграл в 1/8 финала, а совсем недавно, в сентябре 2015 года, чемпионат России, проходивший в Анапе, принес сибайскому спортсмену первое место. Кстати, Роман уже является кандидатом в мастера спорта. Поначалу занимался волейболом, футболом, баскетболом, легкой атлетикой. Ходил на танцы, везде был. И недолго я там занимался. Был в художке один день. И в этот зал привел меня мой друг на ушу. Прозанимался я год и видел, как здесь боксируют бойцы, и тоже подумал. Ушу было легко, я решил сюда пойти. Вот так вот получал, плакал. Было больно очень. Но с первого дня знал, чего хотел, и выиграл. Участники престижного форума уверены, что такие праздники спорта полезны в плане общения. Во время его подготовки и проведения тренеры, руководители и спортсмены различных федераций делятся полезным опытом. Такие мероприятия побуждают юное поколение вести здоровый образ жизни, помогают молодежи и родителям ориентироваться в многообразии спортивных федераций и клубов по боевым искусствам. А самое главное, порождают стимул для дальнейшего роста, так как это вышло и у Романа. Елена Афанасьева, Гульхамитова, Радмир Сингулов, Гульгина Раскильдин, телекомпания СТВ.